Приветствую вас на своем канале на ремонте фен. При работе посторонний звук. Итак, я его уже разобрал. Ну, как разбирается. Выкручиваем саморезы. Раз, два. И здесь защелки. Вот одна, вторая, третья, четвертая. То есть поддеваем лопаточкой, аккуратно снимаем. Значит, проверяем крепление двигателя в норме. Значит, по поводу крепления двигателя иногда... Значит, обламывают крепления вот эти в норме. Так, исследуем вентилятор моторчика. Вот мы можем наблюдать эту лопасть, она стерта. Вот, я думаю, на камеру видно. Вот она стерта. Значит, как такое может быть? Значит, берем эту лопасть. Вот, ее оборвало. То есть при вращении мотора эту лопасть отгинает. Вот таким вот образом. И она трется о корпуса кожух фена. Значит, в этом случае два варианта, ребят. Ну, либо мы меняем вентилятор, либо восстанавливаем этот. Значит, что для этого нужно? Для этого нужно... Здесь сверлим одно отверстие. Вот. По краю. Второе и в саму лопасть третье. И заводим проволочку. Ну, я обычно так делаю. Вот такая проволочка. Вот она, медная. Одна жилка с многожильного провода. И витка 2-3. И потом закручиваем. И здесь то же самое. Одно отверстие, второе, третье. И так же самое заводим проволочку. Вот, значит, у меня пример восстановленной лопасти. Вот оно одно отверстие. Вот оно второе. И вот оно третье. Вот. И вот так вот я завел. Здесь у меня 3 витка. А здесь вот закрутил. Ну, еще немножко клеем покапал. И здесь то же самое. Вот. Ну, еще хорошо бы промыть саму лопасть бензой. Вот так немножечко отогнуть, щеточкой промыть. И посадить его на клей. Секунда. Но я обычно использую гель. Вот такой клей, гель. Так, это не оно. Где оно? Где оно? Вот такой клей-гель. Он не растекается, он густой. Вот, после того, как мы лопасть посадим на клей, тогда уже заводим, скажем так, я ее называю арматура. Значит, для того, здесь еще есть один нюанс. Здесь наматывают, как правило, на вал волосы. Ну, я думаю, на камеру оно не видно, но здесь вот много волос. Это обязательно нужно почистить. Вот. Для того, чтобы ставить вентилятор, ну, я принимаю за лучшее. Нужно будет двигатель открутить. Вот. Для чего? Вот у меня есть мотор. Покажу пример. Вот. Ставим, упираем в вал. Упираем. И одеваем вентилятор. Он сидит довольно-таки плотно, чтобы усилие было на вал. Если, допустим, не снимая мотор, одевать лопасть, ну, можно что-то сломать и так далее. Все же я считаю, что лучше упереть в вал. И потом только... Вот. И только после этого уже одевать вентилятор. Вот таким вот образом. Вот. Ну, я считаю, что так будет лучше. Вот. Снимается он. Если снимать его, ну, здесь занятие довольно-таки интересное такое. Довольно-таки плотно там сидит. Ну, нужно чем-то поддеть. Поддеть. Вот так вот. Вот он. Вот так вот. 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 Теперь нужно что-то подложить еще. Вот так вот. Для того, чтобы можно было. Отвертки уже не хватает. Рук не хватает. Ну вот так вот что-то подложить сюда. И продолжать снимать. Ага, ага. Плотненько он тут сидит. Плотненько. Вот так вот. Утконосом
Ну, занятие такое. Аккуратненько надо, не повредить, не навредить. Вот так вот. Вот. Еще. Опа, снял. Вот смотрите, ребята, это то, о чем я говорил. Волосы, вот они. Их нужно убрать отсюда. Обязательно. Вот таким вот образом. Вот, видите? Ну и все. Здесь, что здесь? Здесь нужно. Но у меня есть вентилятор, поэтому я, ну, как вариант, этот восстановить. Ну, в принципе, сейчас я покажу. Правда, мне надо сверла. Так, есть у меня тут такая мини-дрелька. Сверлышко, ну, на миллиметр. Миллиметровочка. Тоненькая нужно. Ну, вот такое, допустим. Даже это толстое будет. Вот такое вот. Вот такое. Вот она. Миллиметровка. Вот. Беру я мини-дрель. Так, не подготовился я, конечно. Ничего. Вот такая дрелька у меня. Подключаю я ее от лабораторного блока питания. Лабораторник — это на все случаи жизни. Вот. Тут сверло нужно будет подлиннее. Включаем. И вот таким вот образом сверлим. Ну, на клей я сажать не буду, просто покажу. С проводами усердствовать сильно не нужно. Тут одно отверстие. Тут. Вот. И второе вот здесь. Не видно ничего, да? Вот. Теперь берем провод. Ну, понятное дело, я клеем не заводил клей. Не заводил, говорю. Не клеил. Вот, потом и продеваем в эти отверстия. Вот таким вот образом. Так. Вот. Вот в эти три отверстия заводим арматуру. Потом еще провод этот хорошо бы тем же клеем. Ну, можно уже жидким, тут не обязательно гель. Вот. Вот, я завел. Ну, на камеру, наверное, видно не очень. Ну, думаю, суть понятна. Ну, тут нужно натягивать, ребят. Так, что-то не могу я попасть никак. Вот так вот. Ну, это если, допустим, нового вентилятора нет, да, для себя. Ну, таким образом, ребят, заводим мы арматуру. Вот. Насколько это возможно. Ну, витка 3 достаточно.
Ну и здесь то же самое. Вот, ну, допустим, вот завели мы. Надеюсь, хорошо видно. Понятно. Ну, я так завел, а бы как. И тут потом вот так закручиваем мы. Вот. Обрезаем кончики. И клеем хорошо бы залить арматуру, отверстия эти. И вот оно будет. И с этой стороны мы делаем то же самое. Вот с этой стороны. По краю лопасти. И все. И в принципе здесь вот тоже лопнуло. Вот трещина пошла. Вот, и таким образом восстанавливаем, ставим назад, и в принципе будет работать. Ну вот, готово, я уже показывал. Вот она у меня. Вот. Вот таким образом можно восстановить лопасть. Еще тут, значит, усердствовать с проводами и так далее не стоит. Почему? Потому что возможен дисбаланс. Фен будет вибрировать. Если он будет вибрировать, что в этом случае? В этом случае будет разбивать вот эти втулки. Тут медно-графитовые втулки стоят на валу. Ну и держать в руках его будет не так приятно. Есть даже такие клиенты, которым это не понравится, когда он вибрирует в руках. То есть в этом случае нужно аккуратно, внимательно. Но я думаю, суть понятна, все понятно. Либо замена, либо восстановление тоже возможно. Все, до новых встреч.